Честно, это все уже просто надоело. Хочется независимой Украины, хочется спокойствия. Пускай они там в Киеве что-нибудь примут и решат, чтобы мы мирно жили. Спасибо большое. Ну, там в других городах походили в отставку, моря хочет, чтобы и наш ушел. Поэтому и вчера и было. Где же у нас соблюдается Конституция? Это правонарушение, не понимаю я этого. И все, что у нас делается, непонятно. Это все не по закону. А жизнь вообще вся во всем мире по закону. После лета зимы никогда не бывает. Отрицательно. Хотелось бы жить в мирной стране и в мирном городе. Не знаю даже, что вам сказать, потому что, насколько я слышу, все по-разному отзываются, тем более я здесь работаю. Не очень мне это все нравится. Хотя то, что власть меняется, я отзал. Правильно относимся, правильно захватили. Молодцы. Пора давно менять власть. Коррупции, чтобы не было. Ну что, хорошего мало, я вам скажу. Та власть пішла, ця тоже ничего еще не роби. Ще нічого не робить, так що нам ось мені 81 рік. Пішла вчора, ще гречка була, сьогодні немає. Хто це? Це ж без власті можна зараз сказати. Що нормально. Плохо. Я отношусь к тому негативно, тому що я не підтримую Євромайдан. Я сторонник антимайдана. Тому я буду захищати свій міст і свою історію. Ой, это ужас. Вы знаете, я сама гражданка Беларуси, я в ужасе, я в шоке, я даже боюсь выехать домой. Я всегда был за советскую власть, возраст мой, понимаете, за союз с Россией. Очень отрицательно отношусь. Они наворовали у нас достаточно и хватит. И с полком захватывать. А причина? Должна же быть какая-то причина. Что-то вилку не делал, что-то не исполнял. А просто так захватить. Не знаю, но этот бесприел, он решает, чтобы, чтобы не было его. Все-таки уже какие-то решения выносят там. А вот эти решения с, снимать, допустим, с таких должностей чиновников, это должны депутаты, а не простой народ, вот пришел и, и разгромил, разбомбил. Ну, это мое личное мнение, не знаю. Плохо. Почему? Потому что не надо ничего захватывать. Власти, которые будут, сами разберутся, что можно захватывать, что нельзя захватывать. Спасибо большое. Все. А Ленина вас интересует, зачем его убрали? Э, ну... Не надо Ленина убирать, он никому не мешает. Стоит памятник, он никого не агитирует, никого ничего плохого не делает. Ленин – это история. Плохая она или хорошая – это история. И не надо это убирать. Вилка сделала много для города. Я считаю, что он достоин быть мэром А все равно, все честно. А как вы относитесь? Я даже... Я смотрю, что да, что-то творится. Какой-то беспредел, как бы, ну, ну, я думаю, это ненормально. Молодцы. Не знаю, что хорошее это будет, неизвестно. Ну, считаю, это ненормально. Отрицательно. Мы его выбирали, как говорится, а нечего сюда влазить. И просто напросто я не знаю, что за это дело. За Ленина, за того. Не они строили его. Революцию не поменяешь. Хотят делать, пускай делают. А история это должна быть историей. Я не скажу, что это очень хорошо. Я не скажу, что это очень плохо. Я не знаю. Ну, честно, мне кажется, что зря они захватили, потому что это практически ни к чему не приведет. Потому что ситуация в стране решают не в Кривом Роге, не в Европетровске, а, скорее всего, в столице, в Киеве. Я думаю, что это абсолютно бесполезная акция. Вона нічого не дає. Просто молоді ж дурять в очередний раз. Не думають, що якщо звалили пам'ятник Лініна, зв'язки позбивали, то з'являться нові робочі міста. Порошенко повисив своїм робочим зарплату. Ілі Ахметовий, і Пінчуки. Вони ж не починяються в Верховній Раді. Бізнес є бізнес. А молоді ж вірить в те, що... Поміняється правительство, поміняють судді, і все стане на свої міста. Нічого не буде. Це очередний обман. Я, якщо ви хочете знати моє мніння, ну, я вже не доживу, але ну, ви побачите, що розочарування буде ще більше, і слідуючий майдан вже буде кровавий, тому що ця власть вже приміне оружжя. Президент був слабкий, чесно говоря. Він не. То. А що як крали деньги з бюджету, так і будуть їх красти. Тільки вже буде жорсткий контроль з Києва. Нічого не поміняється. Це моє особисте мнення. Я кажу, буде горьке розчарування у молодіжі. Ну, от побудуть вони в горисполкомі неділю, місяць, там, населення, корме, їх підтримують, все. Ну, всі революції в кінці концов закінчуються. Куди вони підуть? Вони підуть на КМК і скажуть, що я участвував в революції, дайте мені роботу хорошу. Скажуть, іди треба із Яценюка, і Тягнебока. Ну, Якщо їм буде платити партія там, чи ще хто небудь, то хай вони живуть на ті деньги. Ну, деле, нічого ж не поміняється. Це ілюзія. Щоб змінити цю систему, про це не каже ні один політик, ні один навіть не заікнеться. что надо создавать мощные профсоюзы. Вообще захват всяких зданий – это крайний, крайний случай. Если были на то причины, значит, нужно разобраться. Если нет причин просто так, значит, крайне отрицательно. Это положительно. Потому что надоела их власть. Думает, что не очень, конечно, хорошо это действовать именно силами. Поэтому не очень я к этому хорошо отношусь. Лучше мы действовали мирными путями, но без таких категорических действий. Варварство. Положительно. Положительно. Очень положительно. Негативно. Я вообще против любого захвата зданий, чьи бы это ни было. Очень плохо. Очень плохо плохо. Очень плохо. Негативно относимся. Ну, это не решение проблемы захватить городскую власть. Как бы надо всемирным мирным путем собраться решить. Потому что захват власти ни к чему не приведет. Люди просто разделятся на, на две позиции. Оно, как оно по большому счету сейчас так и есть.